Дорогие друзья, я рада вас всех приветствовать. Давайте посмотрим с вами, что происходит в отношениях с загаданным человеком. Что было, что сейчас и чего же от них ожидать. У нас будет три позиции, первая, вторая и третья. Тайм-код будет указан в описании под видео. Выбирайте, пожалуйста, свою, кому нужно, ставьте на паузу. И начиная с первой позиции, давайте будем смотреть. Каковы ваши отношения с загаданным человеком? Можно загадать нескольких, троих, например. Итак, первый вариант. Ваши отношения. Каковы они вообще? Давайте посмотрим, что это вообще за отношения. Повешенный. Здесь либо пауза, либо зависшая ситуация, когда нет шансов и возможностей для того, чтобы беспрепятственно развивать то, что есть между вами. Либо же здесь потребуются огромные силы, огромные усилия для того, чтобы эти трудности преодолеть. Здесь присутствуют огромные претензии, ревность, ситуация, когда вы друг с другом не согласны. И для того, чтобы хоть как-то гармонично двигаться вперед, здесь либо нужно принять то, что происходит, с этим согласиться, либо перевернуть просто с ног на голову. Карта повешенной – это карта, которая говорит о жертвах, которые нужно принести для того, чтобы, собственно, двигаться вперед. Карта сила говорит о том, что все ресурсы здесь у вас есть для того, чтобы выстоять, выдержать, справиться, но здесь только терпением. Вот эти претензии, их не стоит радикально демонстрировать и друг другу высказывать, выражать. Здесь стоит побеждать вот именно мягкостью. Мягкостью, лаской, мудростью, терпением. Очень часто вам не хватает друг друга. Карта силы – это сильные, яркие эмоции, но либо отсутствие физической близости вообще, либо малое количество такого вот близкого общения тет-а-тет. Не обязательно речь идет про близость, да, и про интим. Это может быть просто вот встречи, когда вы можете достаточное количество времени посвятить друг другу, уделить друг другу. Давайте посмотрим, что же здесь было в этих отношениях у вас. Что было? Дело в том, что все строилось у вас на доверии. Тройка жезлов – это такая ситуация, в которой вы видели возможность двигаться вперед, основываясь на том, что вы можете положиться друг на друга, можете доверять друг другу. Но, тем не менее, пятерка пентаклей – это состояние нересурсности. Вроде бы и хочется дальше идти, хочется дальше двигаться, но здесь, знаете, как в клетке состояние, да, то есть нет возможности, нет шансов выбраться. У кого-то из вас скорее семья, потому что десятка кубков – это наличие семьи. Также десятка кубков может отыгрываться как, знаете, родственность душ, да, то есть вы видите то, что вы друг другу не чужие. Вы друг другу родные люди, родные вот именно духовно. Но для того, чтобы полноценно, планомерно развивать ваши отношения, здесь нужно жертвовать. Либо принимать вот именно все как есть, либо отказываться от каких-то принципов, от каких-то ситуаций. Хочется двигаться вперед, но нет возможности, потому что семья мешает. Здесь скорее вот именно семья. Либо родители, опять же, или близкие против, либо кто-то не свободен, вы или он. Что на сегодняшний день происходит? Что на сегодняшний день происходит? Шестерка жезлов. На сегодняшний день здесь, знаете, момент, когда вы при поддержке, опять же, друг друга, тройка жезлов, шестерка жезлов, это как раз-таки такое состояние, когда вы прям можете быть командой. Вы при поддержке друг друга можете осуществлять, реализовывать какие-то прекрасные, замечательные планы, там, на работе, допустим, или в каких-то своих увлечениях, в любой деловой сфере. Но вам важно вот эту вот поддержку друг другу выражать очень осторожно. Семерка мечей – это тайные отношения, это такая ситуация, когда многое
многое скрыто от посторонних глаз. И то, что сейчас происходит, это как опыт такой. Это как, знаете, вот наломали дров, и потом вот эти свои ошибки мы стараемся исправить, мы стараемся как-то их устранить. На сегодняшний день, да, здесь такая ситуация, когда важно ошибок в первую очередь не допустить, но когда они допущены, их стараемся исправить. Давайте посмотрим по отдельности, что с вашей, что с его стороны, вот именно сейчас, что с вашей стороны к нему. Отшельник. Такое чувство, что вы здесь сопротивляетесь вот этому развитию дальнейшему отношений, потому что вы понимаете, что действительно перевернуть все с ног на голову это не очень-то и просто. Вы стараетесь найти наиболее подходящее решение, и инициатором определенных пауз здесь больше являетесь вы. Вы стараетесь понять вообще, что вам дают эти отношения, что вы в них теряете, но каждый раз вы приходите к мысли о том, что, ну ладно, в легком формате я могу себе эти отношения позволить, если я не буду серьезно относиться, если я буду легче все это воспринимать, то можно снова и снова в эти отношения погружаться. Более того, вы понимаете, что, опять же, достижение совместных целей – это важно. Важно для вас, для вашей карьеры, как вариант. Важно для него, потому что вы можете его вот как раз-таки поддерживать и подталкивать вперед. А что с его стороны? Что с его стороны сейчас? Пятерка мечей. Такое ощущение, что человек ушел. Пятерка мечей – это как манипуляция молчанием. Человек в тени. Он не особо себя сейчас проявляет, а если проявляет, то очень манипулятивно, очень, я бы сказала, скользко. Причем вот эти проявления его, они такие напускные. Вот эта бравада, она очень напускная, потому что в полной мере проявлять себя он не может. Здесь скорее вот именно деловое общение между вами. И в деловом-то ключе вы можете взаимодействовать, но те чувства, те эмоции, которые живут внутри у вас, у него, здесь проявлять очень сложно. Здесь издалека на вас он любуется, издалека вот эти вот свои чувства он... как правильно сказать, да, он холит и лелеет, но он их не транслирует, он их сдерживает, очень сильно сдерживает. А чего ожидать вам от ваших отношений? Чего ожидать? Трудностей. С одной стороны, то, что вы получаете, это можно назвать, да, вот как цветы, да, то есть удовольствие, что-то красивое, что-то такое приятное, но эти цветы, они, посмотрите, они тяжким бременем ложатся на ваши плечи. Но вот нужно отметить, что даже вот это тяжкое бремя, если его преодолеть, то можно вывести ваши отношения на новый уровень. Давайте посмотрим. Какой? В целом карты неплохие. В целом карты неплохие. И здесь можно ваше общение на какой уровень выйти? Когда вы друг другу не враги, когда вы друг другу такие, знаете, добрые друзья. Но здесь опять же четверка мечей – это отсутствие развития. Это отсутствие каких-то перемен на почве того, что, смотрите, есть семья. У вас ли, у него ли, либо же чья-то семья, чьи-то родители против вашего союза. Поэтому если принять все как есть, вы друг другу добрые друзья, и вы умеете получать вот эти теплые эмоции друг от друга, соблюдая определенные рамки и границы, здесь можно действительно радоваться этим отношениям, можно получать тепло. Давайте посмотрим, это тепло для вас будет приятным, приемлемым, или все-таки оно таким достаточно тяжелым будет для вас? Ой. Карта башни, придется отказаться действительно от каких-то иллюзий. Это будет для вас в первую очередь как наука. Иерофант – это карта нравственности, это духовный и личностный рост.
Вы мудрости научитесь. Я не могу сказать, что вы будете абсолютно счастливы, но вы научитесь мудрости. И это то, что вы в дальнейшем будете вспоминать. Причем, вы знаете, с этим человеком вы можете общаться достаточно длительный период времени. Вы можете стать, ну давайте скажем, добрыми друзьями, добрыми приятелями. И ваши дети могут дружить в дальнейшем. Вы можете действительно друг друга поддерживать. При том условии, что ничего не меняется. За рамки здесь, за рамки правосудия вы не выходите, и поэтому стабильность и в семьях сохраняется, стабильность в вашем общении сохраняется, и вы друг другу действительно, как знаете, как боевые товарищи, те люди, которые друг друга не предадут, те люди, которые друг друга поддержат. И в этом-то и заключается тот урок, чтобы суметь преодолеть вот эти искушения и трансформировать ваши взаимоотношения вот именно в такой формат добрых друзей, не любовников, а вот именно добрых друзей, людей, которые могут друг другу доверять, как вот именно приятели, как друзья детства, возможно, даже вот может быть сравнение как брат и сестра, да, вот такое, когда нет вот именно любовной связи, а есть общение на почве осознания родственности ваших душ, осознание того, что вы друг другу не чужие. Вот такой был у нас первый вариант. Переходим ко второй позиции. Ваши отношения. Что же у вас за отношения, двоечки? Так. Ой, ну здесь любовь. Здесь прям вот любовь любовная. Чувства. Причем чувства такие, которые вот въелись очень прочно в ваши сердца. Но здесь тоже у большинства, как знаете, либо тайная связь, либо связь, где есть определенные ограничения, определенные ситуации, которые не позволяют вот эту вот любовь в полной мере транслировать. С одной стороны, это, знаете, вот как ежика обнимать, да? С одной стороны, хорошенький, люблю, а с другой стороны, больно, вот эти вот колючки. И этот туз мечей, это, знаете, как необходимость принять решение, как же быть дальше. Потому что по дьяволу здесь действительно нужно пройти испытания, пройти вот эти вот искушения. Либо оставить отношения тайными, либо принять решение о том, чтобы они были обнародованы. Но, судя по всему, будут какие-то потери и перемены. Семерка жезлов. Да, здесь придется побороться за то, что дорого, за то, что значимо. Давайте посмотрим, что было между вами. Что было между вами? Пятерка мечей. Ссоры, конфликты, молчание, трудности. Но после каждой ссоры здесь обязательно примирение. Потому что есть чувства, есть любовь, есть эмоции. Здесь про бабочек в животе. Да, здесь ограничения. Здесь, знаете, взаимная любовь, которая состоит из необходимости выдерживать, соблюдать определенные рамки и границы. Состоит из необходимости вот не афишировать то, что между вами в полной мере. Здесь может быть и расстояние. Карта дьявола, кстати, может быть, как, знаете, еще и испытания определенными трудностями, через которые нужно пройти. Не обязательно отношения тайные. Здесь могут быть ситуации, да, допустим, кто-то далеко, у кого-то какие-то обязательства перед там, государством, перед начальством, перед руководством. И вот через эти трудности необходимо пройти, выстоять вашей любви. Давайте посмотрим, что сейчас. Что сейчас? Сейчас вы активно движетесь к переменам, к тому, чтобы вот эти вот трудности преодолеть. Но здесь пока еще не принято решение относительно того, в какую сторону идти. Повторюсь, здесь можно выбирать из двух партнеров, да, то есть соперники, соперницы. Здесь можно выбирать, какой дорогой идти, как преодолевать эту ситуацию. Но вы сейчас именно на пути к тому, чтобы вот эти перемены осуществить. Просто здесь по умеренности затягивается ситуация, прям как будто бы вот не от вас зависят обстоятельства, и нужно подождать определенных решений, определенных моментов для того, чтобы сделать вот этот правильный выбор. Давайте посмотрим, чего хотите вы. Чего хотите вы от него.
предложение хотите, вы хотите от него такого более серьезного шага, причем королева монет, королева мечей. Вот у большинства здесь соперницы отыгрываются, и вам, конечно, хочется, чтобы стабильность была сохранена. Дворец монет, пентаклевая королева, мечевая королева. Такое ощущение, что вы ждете от него предложения, но очень удивительно. Вам важно, чтобы вот все осталось стабильно. Вы вот к этим переменам будто бы не готовы. Вам важно стабильность сохранить. Даже при условии вот этих вот соперниц, пусть все остается на своем месте. А почему? Почему? Семерка мечей, потому что у вас тоже свои тайны, вы либо не готовы раскрывать эти отношения, ну здесь и вы можете быть замужем. Здесь такое ощущение, что у каждого свои скелеты в шкафу, у каждого своя стабильность, у него своя барышня, у вас свой император. Причем здесь абсолютно любые могут быть статусы, и вам неинтересно, вам невыгодно менять вот эту вот стабильность на что-то такое, даже самое замечательное, то, что он может вам предложить. Вот как есть сейчас стабильность, так пусть она и сохраняется. Вы к этим переменам не готовы в полной мере. Вы не готовы как будто сейчас перестроить тот привычный вам уклад жизни, в котором вы находитесь, в котором вы живете. А чего он хочет? Чего он хочет от вас? Тройка мечей. А он хочет прекратить треугольники, понимаете? Здесь действительно вот та ситуация, когда разбитые сердца, когда при наличии чувств приходится переживать вот эти все сложные эмоции, для него это очень болезненно. Он хочет уже действительно вывести отношения на новый уровень. Он хочет сделать так, как будет по-честному. Такое ощущение, что его совесть замучила. Совесть замучила. Как он видит отношения с вами? Пока еще тоже до конца не решил. Его вот этот тайный формат, он совершенно не устраивает. Такое ощущение складывается, что для него вот эта дама, которая является вашей соперницей, она как-то не особо и важна. И ему треугольники-то уже надоели, он лучше останется один, он лучше останется без нее, чем будет продолжать вести вот эту двойную игру. Ему надоела вот эта двойная игра, ему надоели эти кошки-мышки, он хочет, чтобы все было по-честному. Он хочет действительно уже, как знаете, вот вывести все на чистую воду. А решится, что будет делать? Да, здесь действительно действия от него будут. Он по велению чувств своих идет, понимаете, ему чувства сносят голову. Если для вас важна стабильность, то он живет чувствами. Но, тем не менее, вот чувства чувствами, здесь все-таки, четверка жезлов, здесь все-таки страх потерять то, что он имеет, он есть у него. Я не могу сказать, что он совершенно безбашенный. Он решится на вот эти вот кардинальные перемены только в том случае, если будет уверен в том, что вы ему стабильность подарите. Да? То есть, да, я смогу сделать вот эти шаги, я смогу завершить все эти треугольники, но зная то, что ты мне подаришь вот эту стабильность в дальнейшем. Ему важно, чтобы он не у разбитого корыта остался, пусть он какой-то период времени побудет один, но ему важно, чтобы в дальнейшем его ждало процветание, чтобы в дальнейшем он под предводительством своих чувств пришел к чему-то действительно продуктивному. Дворец жезлов – это развитие, это стабильность. И четверка жезлов – это вот то, что ему действительно, вот как моя стихия, чтобы все было мне привычно и хорошо.
Он все-таки хочет семью, и такое чувство, что он готов на такие перемены, когда он выбирает вас и готов к глобальным трансформациям, да, то есть когда партнеров люди меняют. Если вы не готовы менять, то он готов это сделать. Давайте посмотрим, что же будет между вами. Страхи, очень много страхов. И эти страхи заставляют вас пока держаться на расстоянии друг от друга. Нет, вы пока даже друг от друга можете на какой-то период времени отказываться. Но здесь больше вы отказываетесь. Он-то очень активный, и он готов к вам двигаться навстречу. И здесь пока из-за того, что есть страхи, сплошные мечи, холодная энергетика, но это ненадолго. Ненадолго, потому что в любом случае чувства, они вас будут постоянно объединять, постоянно соединять. Идет борьба, идет противостояние долгое, сильное. Но товарищ ваш, он не из робкого десятка, он вас уговорит, он настолько сильные чувства к вам питает. Он прям, знаете, не нытьем, так катаньем. Он будет стоять на своем, хоть измором, но он добьется того, чтобы вы сказали ему «да». Потому что здесь на самом деле сильные очень чувства. Вот такая вторая у нас позиция получилась. Благодарю за просмотр. Буду рада и благодарна всем за обратную связь. И давайте к третьей позиции перейдем. Троечки, уважаемые. Ваши отношения. Посмотрим вас. Ваши отношения, троечки, что у вас? Какие у вас отношения? Ой, у вас очень давно они длятся и, скорее всего, будут продолжаться. И они такие, знаете, вот для удовольствия, с удовольствием, и любовь здесь, и чувства. Прям вот, ну... Жизнь малина, жизнь малина. Кто-то смотрит на своего супруга. У кого не супруг, значит, супругом обязательно станет. Потому что здесь на самом деле чувство. И то, что приносит удовольствие вам обоим. И то, что действительно будет продолжаться вот до тех пор, пока не надоест. А судя по всему, не надоест. Прям вот чувство-чувство, любовь-любовь. Родственные души, родные люди. И настолько дороги вы друг другу, настолько значимы вы друг для друга. И готовы это все пронести еще на долгое-долгое время. Пока, я не знаю, что-нибудь там не разлучит. И, похоже, не разлучит. Давайте посмотрим, что было. Что было между вами. А была королева жезлов, была соперница, скорее всего. Да, и были вы любовниками. Но здесь, знаете, какое интересное сочетание? Девятка кубков и десятка кубков. Здесь в любом случае семья присутствует, да. Здесь у кого-то могли быть любовные отношения, которые сейчас переросли в союз, а у кого-то любовные отношения, которые удовольствие доставляли, и доставляют, и будут доставлять. Да, здесь были любовные отношения, у вас была соперница. И сильно друг по другу вы скучали, и не устраивал вас вот этот формат, и воспользовались шансом на то, чтобы стать ближе, стать дороже, стать стабильнее друг к другу, по отношению друг к другу. Поэтому здесь вот чистой воды любовь. Через трудности-то прошли, и через соперниц-то прошли, и шансами воспользовались. Давайте посмотрим, насколько успешно, что сейчас между вами. Что сейчас между вами? Очень интересно. Двойка жезлов. Вот у большинства, здесь все равно королева мечей идет. Здесь у большинства, знаете, какая ситуация? То, что семья была, и семья и осталась. Но ваши любовно-романтические отношения на почве того, что есть сильные чувства, они... и были, и они есть сейчас. Причем, вы знаете как? Даже на сегодняшний день вот эта соперница, эта жезловая королева, она
напоминает о себе, она заявляет о себе, она проявляет себя. Но у вас, посмотрите, король жезлов, у вас тоже достойный конкурент для того человека, на которого вы смотрите, появился. Поэтому здесь пятерка жезлов — это карта борьбы. И от того, что есть влияние третьих лиц, здесь присутствует на сегодняшний день некая неопределенность. Здесь, несмотря на чувства, все равно есть такой момент, когда нужно сделать выбор, нужно принять решение. Давайте посмотрим, чего хотите вы от этих отношений. Солнышко, счастья, радости. Кто-то даже детей хочет. Но нет четкого понимания, как это сделать. Хочу счастья. А как ты хочешь это? Я не знаю, как. Да, вы очень хотите быть на месте императрицы. Любимая женщина, стабильная женщина, мать, жена. Хочу детей, хочу семьи, хочу любви. Как это сделать, не знаю, потому что здесь будут травмы, будут раны, будут сложные ситуации. А он чего хочет? Он чего хочет? Не знаю, чего хочет. Хочет удержать баланс. И нашим, и вашим. Хочет удерживать ситуацию под контролем, чтобы все у него было хорошо. Торопиться никуда не хочет. Но он хочет, да, он шестерка кубков, умеренность — это символы долгосрочности. Он хочет быть с вами как можно более длительный период времени. И дело в том, что для него очень важна ваша любовь, да он и сам вас любит. Но он понимает, что вот эта ваша соперница, она к нему питает очень сильные чувства. И он понимает, что, сделав выбор в вашу сторону, в вашу пользу, он нанесет ей прям вот рану, прям травму. И это будет для него в первую очередь, как, знаете, как такой негативный опыт, как чувство вины, с которым придется жить. А что будет между вами? Что будет между вами? Любовь. Вот как была, так она и будет. Здесь вот как кубками начиналось, так кубками и заканчивается. Но чем дальше вы движетесь в этой кубковой энергии, тем больше вы разочаровываетесь. Романтика продолжается, и вы постоянно ждете того, что вы получите то, что вы ждете, вы получите эту награду, вы станете императрицей, для вас выглянет вот это солнышко. Но все будет по справедливости. Здесь от этого ожидания вы больше получаете разочарований. Чем больше ждете, тем больше разочаровываетесь. Здесь все по справедливости. Здесь все остается на своих местах. Карта Иерофант. Каждый семьянин остается в своей семье. Но ваши отношения, они продолжаются. И продолжаются достаточно тяжело. Все стабильно, ничего не меняется. И будет длиться долго, и будет хождение по кругу. Но вы фактически, но здесь, знаете, вот у каждого, опять же, своя ситуация. Кто-то может смотреть на своего супруга, зная, что у него есть любовница, да, соперница. Но между вами также есть чувства. Кто-то смотрит на человека, у которого семья, да, вот эта вот десятка кубков, она все равно как семья отыгрывается. Но те отношения с человеком, на которого вы смотрите, они вам изначально дарили яркие чувства, яркие эмоции и удовольствие. И поэтому от этого удовольствия, от тех надежд, которые вы изначально возлагали на этого человека, очень сложно отказаться. Вы все равно продолжаете ждать, надеяться, верить. И сначала вы разочаровываетесь, потому что получить это не удается, получить это не получается вот в том формате, в котором вам хотелось бы. Но постепенно вы не то что к этому привыкаете, а вы научитесь воспринимать все вот именно так, как есть. Но здесь пройдете через период трудностей и разочарований, когда вот эти вот розовые очки бьются стеклами вовнутрь. Тем не менее, общение с человеком, оно не будет прекращено. Здесь чувства есть, и они будут длиться, они будут продолжаться, отношения будут, знаете, вот постоянно на почве того, что сложно отпустить
вот эту любовь, вот эти надежды, вот эти эмоции, которые дороги. Но, тем не менее, здесь перемен не предвидится, перемен не предусмотрено. Здесь все остается в рамках того, как и было изначально. Давайте посмотрим, а вообще-то стоит? Сейчас собрала карты. Карта дьявола, это искушение. Это искушение. Увы и ах, ничего стоящего из этих отношений не получится. Здесь все равно карта башни, разрушения. Но вот та энергия, та зависимость, да, кто-то сидит там на сладком, кто-то сидит на кофе, кто-то сидит на эмоциях, кто-то на никотине. Каждый на своем. Здесь вот эти вот чувства, которые вас держат рядом друг с другом и держать будут очень-очень долго. Вот такая получилась третья у нас позиция. Я благодарю всех за просмотр. Я благодарна всем за обратную связь, за подписки, лайки и комментарии. Такой получился у нас сегодня расклад, такие 3 варианта. До встречи с вами в новых видео.